Ну и мороз. Эх, полететь бы, согреться. Да, стар я, стар. А вот я и на бегу, согреться не могу. Холодно, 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 холодно. Белки, овелки, давайте играть в горилки. Солнце кликать, весну зазывать. Косой, косой, не ходи босой, а ходи обутый, в лапочки закутый. Если будешь ты обут, волки зайца не найдут, не найдет тебя медведь. Выходи, тебе гореть. Тебе гореть? Нет, не мне. Тебе, тебе гореть, тебе, тебе. Больше не играю. А ты, заяц, прыгни, прыгни. Подскочи, подскочи. Хвостом махни-ка и на ветку. Да у меня хвост короткий. Красавица, ты чего же это радуешься? Клад нашла или хорошую новость услыхала? Тут заяц с белками в горелке играл вот на этом самом месте. Не верите? Как не верить? Нынче день-то какой. Старому году конец, новому начало. Под Новый год и не такое случается. А что же? Слыхал я от деда своего, будто его дед ему рассказывал, что в самый канун Нового года будь здорова, красавица. Спасибо. И вы будьте здоровы. Говорил, значит, мой дед, что в самый канун Нового года довелось его деду со всеми 12 месяцами встретиться. Круглый год старик сразу увидал. Зиму и лето, весну и осень. Да ну! Чистая правда. Будьте здоровы, дяденька. А я и так здоров. Вот как бы ты, красавица, не простыла. И зачем ты сюда в такую стужу забрела? Мачеха меня послала хворосту набрать, дров насушить. Вон как. Значит, ты сирота. Ну, давай, я тебе помогу.
а потом уж и за свое дело примусь. А у вас какое дело? Елку мне нужно срубить для самой королевы. А с королевами шутки плохи. Не понравится ей, к примеру, елка, и пиши пропала. А что же она с вами может сделать? А что хочет, то и сделает. Она хоть и не старше тебя, а как померли ее родители, так и осталась она полной хозяйкой и себе, и другим. Значит, и королева у нас сирота. Жалко ее. Как не жалко. Некому поучить ее уму-разуму. Что же, она так и останется не ученая, неграмотная. Зачем неграмотная? Грамоте-то ее учат. Учитель к ней ходит. Профессор по-ихнему. Почтительнейше доложить, Ваше Величество, что вы сделали 3 ошибки. Подумаешь, сейчас их не будет. Смотрите. Вот и нет ни одной ошибки. Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною в сени к нам летит. Я напишу только «травка зеленеет» и все. Травка зеленее. Осмелюсь просить вас подписать 1 рескрипт и 4 указа, Ваше Величество. Хорошо. Но уж тогда я не буду дописывать «зеленеет». Хватит. Ну, твое дело сделано. Теперь пора мне за свое приниматься. Елочку искать. Дайте-ка я вам елочку одну покажу. Уж такая красивая, веточка-веточку. Ну что ж, покажи, коли не устала. Полноте, дяденька, ни чуточки не устала. Ой, не устала же я. А теперь я позволю себе попросить вас начертать. Только вашу высочайшую резолюцию на этом ходатайстве. Ну что же я должна написать? Одно из двух, Ваше Величество. Либо казнить, либо помиловать. Помиловать. Казнить. Лучше напишу «казнить». Это короче. Ах, Ваше Величество, что вы написали? Разве я опять сделала какую-нибудь ошибку? Надо писать «казнить», что ли? Нет, вы правильно написали это слово. И все-таки сделали очень грубую ошибку. Вы казнили человека, не задумавшись. Чем же я прогневал, Ваше Величество? Что
Простите, Ваше Величество, я больше никогда не буду возражать вам. Ах так! Ну, тогда давайте продолжать наш урок. Спросите у меня что-нибудь. Сколько будет 6 × 6, Ваше Величество? 17. Совершенно верно, Ваше Величество. А сколько будет 8 × 8? 3. Правильно, Ваше Величество. А сколько будет... Сколько, да сколько? Какой любопытный. Спрашивает. Лучше сами расскажите мне что-нибудь интересное. О чем же? Ну, что-нибудь новогоднее. Ведь сегодня канун Нового года. Ваш покорный слуга. Год, Ваше Величество, состоит из 12 месяцев. Месяцы идут один за другим. Каждый месяц приносит нам свои подарки и забавы. Декабрь, январь, февраль, катание на коньках, масленичные балаганы. В марте начинается снеготаяние. В апреле из-под снега выглядывают первые подснежники. Неужели? Я хочу, чтобы уже был апрель. Я очень люблю подснежники. Но это невозможно, Ваше Величество. Ваше Величество, это не я, это закон природы. Я издал новый закон природы. Садитесь за мою парту и пишите. Теперь я вам буду диктовать. Травка зеленеет, солнышко блестит. Да-да, так и пишите. Под праздник новогодний издали мы приказ. Пускай цветут сегодня подснежники у нас. Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною сень к нам летит. Орвите до рассвета подснежников простых, и вам дадут за это корзину золотых. Только подснежников в корзине, только и золото. А у нас, как назло, самая большая корзина прохудилась. Вот в эту корзину больше золота войдет. Корзина-то у нас есть. А вот где подснежников взять? Какие зимой подснежники? Вон, сугробы-то какие намело до самой крыши. Смотри, какая заверуха поднялась. А может, под снегом-то они и растут себе потихоньку. На то они и подснежники. Ну что, обогрелась? Надо тебе еще раз кое-куда сбегать. Куда же это? Далеко? В лес, за подснежниками. Да какие же теперь подснежники?
Так метет, что ни земли, ни неба не видать. Что там разговаривать? Иди! И без подснежников не возвращайся! Ой, не могу больше! Ой, не могу больше! Спит под Новый год весь лесной народ. Все соседи спят, все медведи спят. Баю, баюшки, зайцы, заюшки, баю, баюшки. Горностаюшки. Я один не сплю, думаю, думаю, про беду мою. Да бессонница по пятам давно, голод гонится. Человечьим духом запахло. Будет мне к Новому году ужин. Идти своей дорогой. Никого не трогай, да смотри, как бы тебя не тронули. Я ворон зоркой, за 30 верст вижу. Что ж ты видишь? Огонь вижу. Где? Где? А вон справа. И правда, что-то светится. Гори, гори ярче, лето будет жарче, а зима теплее, а весна милее. Гори, гори ясно, чтобы не погасло, гори, гори с лесом, пусть на перелеском, где сугробы лягут, будет больше ягод. Пусть несут в колоду пчелы больше меду, пусть полят пшеница, густо колотится. Гори, гори ясно, чтобы не погасло, гори, гори с лесом, пусть на перелеском, где сугробы лягут, будет больше лягут. Добрый вечер. И тебе вечер добрый. Позвольте мне у костра вашего погреться. Ну что же, грейся, коли пришла. Что это у тебя? Козинка никак? За шишками, что ли, пришла? Нет, не за шишками. Так уж не за грибами ли? Не за грибами, а за цветами. Послала меня мачеха за подснежниками. Слышь, братец Апрель, за подснежниками. Значит, твоя гостья. Принимай.
Я бы и сама посмеялась. Да не до смеху мне. Обещала наша королева целую корзину золота тому, кто принесет во дворец корзину подснежников. Вот мачеха и послала меня в лес. Плохо твое дело, голубушка. Не время теперь для подснежников. Надо апреля месяца ждать. Я и сама знаю, дедушка. Додеваться мне некуда. Ну, спасибо вам за тепло, за ласку. Погоди, девочка, не спеши. Братец Январь, уступи мне на час свое место. Я бы уступил. Да не бывать апрелю прежде февраля и марта. Ну, за мной дело не станет. Ладно, уж и я уступлю. Если так, будь по-вашему. Разбегайтесь, ручьи! Растекайтесь, лужи! Вылезайте, муравьи, после зимней стужи! Пробирается медведь сквозь лесной валежник, стали птицы песни петь, и расцвел подснежник. Сразу узнал, как только увидел. Мы зимние месяцы ее хорошо знаем. То у проруби ее встретишь с ведрами, то в лесу с вязанкой дров. И всегда она веселая, приветливая, идет себе, поет. И мы летние месяцы ее не хуже знаем. Как не знать? Еще и солнце не встанет. Она уже на коленях возле грядки. Полит, подвязывает, гусениц собирает. Лес придет, я ветки не сломит. Ну, если по нраву она вам всем, подарю я ей свое обручальное колечко. Что ж, дари, дело твое молодое. Вот тебе колечко на память. Если случится у тебя беда, брось его на землю и скажи: ты катись, катись, колечко, на весеннее крылечко, в летние сени, в теремок осенний, да по зимнему ковру, к новогоднему костру. Мы и придем тебе на выручку, все разом придем, бурей, метелью, весенней копели. Только дороги к нам никому не показывай. Дорога эта заповедная. Умру, а никому ничего не скажу. Прощайте, братья месяцы. Прощай, сестрица. Эй, тезка! Месяц небесный! Выгляни-ка из-за тучи, сделай милость, проводи нашу гостью до дому. Ну, брат Январь, бери свой посох. Погоди маленько, еще не время. Довел, значит. Ну, спасибо.
пора. Из-за северных морей, из серебряных дверей на приволье, на простор выпускаю трех сестер. Буря, старшая сестра, ты раздуй огонь костра. Скужа, средняя сестра, скуй котел из серебра, соки вешние варить, смолы летние курить. А последнюю зову Метелицу Куреву. Метелица Курева закурила, замела, запылила, завалила все дороги, все пути. Не проехать, не пройти. Между тем, Ваше Величество, сегодня 1 января. Вы ошибаетесь. Сколько дней в декабре? Ровно 31, Ваше Величество. Значит, сегодня 32 декабря. Какая прелестная шутка! Нет, я вовсе не шучу. Завтра будет 33 декабря. Послезавтра 34 декабря. Потом 35 декабря, 36 декабря, 37 декабря. И декабрь не кончится до тех пор, пока мне не принесут полной корзины подснежников. Простите, Ваше Величество, но вам их не принесут. Да, опять и опять, Ваше Величество, истина мне дороже головы. 37 декабря не бывает, а 8-8-64, Ваше Величество, а подснежники расцветут не раньше апреля. Так точно, Ваше Величество. Не раньше апреля. Что? Глупости! Если через 5 минут у меня не будет подснежников, через 10 минут у вас обоих не будет головы. Господин канцлер, приготовьте приговор на двоих. Ваше Величество! Я отвечаю только за садовое растение, за лесные
отвечает главный лесничий. Ах, вот как! Отлично! Господин канцлер, приготовьте приговор на троих. С Новым годом, Ваше Величество! Господин канцлер, приготовьте приговор на трех человек и одного попугая. Ваше Величество, по королевскому указу эти женщины принесли во дворец целую картину подснежников. Музыканты, играйте! Ну, вот Новый год и наступил. Декабрь кончился. Можете меня поздравлять. С Новым годом, Ваше Величество! Новым счастьем! Новым годом, Ваше Величество! У-ху! Новым годом! Новым годом! С Новым годом, с новым счастьем! С Новым годом, с новым счастьем! Новой шубкой, новой шорсткой. Вот тебе к Новому году сосновая шишка. А тебе еловая. Сосновая. Еловая. Сосновая. Еловая. Сосновая. Еловая. Новым годом! С новым счастьем! Как услышали мы с дочкой королевский указ, так и подумали. Живы не будем, замерзнем, а волю ее величества исполним. Взяли мы корзину и пошли в лес. Значит, идем мы, идем, и вдруг видим озеро. Круглое, как тарелочка. А по берегам цветок. Видимо, невидимо. Невидимо. Вот замечательно. Лошадей, шубу, все шубы. Едем в лес, к озеру за подснежниками. А эти женщины будут показывать нам дорогу. А ведь мы дороги не знаем. Не знаем. Это падчерица моя принесла цветы. Это она, негодница, в лес катила. А где же она? А мы ее у ваших ворот оставили. У ворот? Хорошо. Чтобы ровно через 5 минут она была здесь. И если вы дорожите своей головой, не опаздывайте. Не погуби! Не погуби! Головой отвечаем! Ой! Матушка, Ваше Величество, за цветочками пойти она согласилась, а дорогу показывать отказалась. Такая упрямица! Но мы ее, Ваше Величество, перехитрили. Пускай себе одна идет.
А дочка моя за ней по пятам. А уж мы по дочкиным следам на саночках. Едем! Лошадей! Шубу! Вот он, тот самый дуб. С него я и огонек увидела. Ой! Ты откуда взялась? Вот вы как! На обман пошли! Пожалела я вас, а не надо было жалеть. Пойдем обратно. Нет тебе обратного пути. Сама королева сюда едет. Моя падчерица, ваше величество. Так это ты знаешь, где растут зимой цветы? Проси у меня чего хочешь. Я для тебя ничего не пожалею, только покажи, где подснежники нашла. Ну, идем, показывай. Простите, не могу я вашу просьбу исполнить. Нельзя мне. Просьба? Это не просьба, а приказание. Сейчас же веди нас по снежникам. Ах, вот как! Снимите с нее шубу. Ну? Thank you.
этого быть не бывает. Где? Где подснежники? Но это же не подснежники, а ландыши. Где ландыши? Это же ромашки. Какие это ромашки? Здесь нет никаких цветов. В самом деле, где же цветы? Исчезли. Зато появились ягоды. Ой, дышать не могу. Жарко. Ой. Кажется, у меня солнечный удар. Ой, воды, воды. А дорогу размыло. Верхом! Верхом! Дайте! Я прикажу вас всех спасти! Смотрите, снег! Опять зима! Вот это весьма вероятно, ведь теперь январь месяц. Где холодно, мне больно. Ой, пропали мы. Ой, ножки мои, ой, ручки мои. Эй, дедушка, помогите нам выбраться отсюда. По-королевски накажу. Хотите золото, серебра, я ничего не пожалею. А мне ничего не надо. У меня все есть. Вон сколько серебра. Вы столько и не видывали. Не вы меня, а я вас одарить могу. Говорите, кому что к Новому году надобно? У кого какое желание? Я хочу во дворец. Да только... ехать не на чем. Будет на чем ехать. Я бы хотел, чтобы все было на своем месте. И все в свое время. Зима зимою, лето летом, а я у себя дома. Исполнится. А тебе чего, служивый? У костра погреться неладно будет. А нам обеим по шубке. Погоди ты, куда торопишься? Да чего там ждать? Хоть какую ни на есть шубку, хоть на собачьем меху, да только сейчас, поскорее. Держите, носить их вам не сносить. Ах, дура ты, дура! Уж если шубу просить, так хоть с собою. Сами вы дура. А коли не нравится, вы мне обе отдайте, теплее будет. Хм, так не отдала. Держи карман шире. Эх ты, собачью шубу выпросила. Вам собачка как раз к лицу. Лайтесь, как собака. Да ты сама собака. Нет, вы собака. Нет, ты собака. Нет, вы собака. Нет, ты собака. Нет, ты собака. Запрягай их скорее в сани и правь прямо на огонек. Тут недалеко костер горит. Доедешь, погреешься.
Жаль в таких башмачках по сугробам бегать. Работнички лесные, есть ли санки расписные, соболями крытые, серебром обитые? Сам я коней не хуже саней. Кони мои сыты, в золоте копыты, гривы блещут серебром, топнут озимь, грянет гром. Здравия желаю всей честной компании. Разрешите погреться? А что же вы не подходите? Вас теперь и не узнаешь, чисто королева. Что? Что ты такое говоришь? Погоди, у меня. Что за дело? Собак я этих не видела, а по голосу знаю, будто не лают они. Обороняться. Еще бы вам их не знать. Шерстью-то они только сейчас обросли, а собаками и прежде были. Что мальчика ваша, что дочка ее. Да неужто им так до смерти с собаками и оставаться? Зачем? Пусть они у тебя 3 года поживут. Дом и двор сторожат. А через 3 года, если станут они посмирнее, снимем мы с них собачьи шубы. Ну, гостья дорогая, собирайся в путь дорогу, пока метель не разыгралась. Так и быть, подарю я тебе на прощание свои бубенчики. Звону много, веселись, дорога! Эх, чтобы и нас на этих белых конях подвезли. Прикажете попросить, Ваше Величество? Не надо просить, я еще королева. Послушай, подвези-ка меня. Я тебя за это по-королевски награжу. Спасибо. Не надо мне ваших подарков. Да как она смеет мне отказывать? Видно, ты не так сказала. Вот она и ответила не так. Королевы иначе не разговаривают. Они приказывают, они просят. А вы бы с ней, Ваше Величество, не по-королевски поговорили, а попросту. По-человечески. Подвези, мол, сделай милость. Кажется, я поняла. Подвези нас, пожалуйста. Мы очень замерзли. Ну, конечно, подвезу. И шубы вам дам, и назад не отниму. Я-то знаю, что такое мороз новогодний. Прощай, апрель месяц. Прощай, милая. Жди нас в гости. Все мы к тебе придем. Каждый в свою пору. Спасибо, братья месяцы! Не забуду я вашего новогоднего костра! А я бы рада забыть. Да не забудется. Добрый путь! Зеркалом дорога!
Тает месяц молодой, гаснут звезды чередой, из распахнутых ворот солнце красное идет, солнце за руки ведет новый день и новый год. Гори, гори ясно, чтобы не погасло.